Жительница столицы Джибек в июле заразилась коронавирусом вместе с семьей. Вначале она не обращала на это никакого внимания, думая, что это обычный грипп. Но после того, как самочувствие начало ухудшаться, обратилась к медикам. Из-за того, что места в больницах были переполнены, на тот момент лечилась в домашних условиях. После перенесенной болезни Джибек до сих пор чувствует недомогание и стала рассеянной. На тот момент со своим снимком мы не могли найти врачей, лечились вначале антибиотиками, ставили капельницы и пили сильнодействующие таблетки. Все равно, оказывается, вирус полностью не уходит из организма. Для поднятия иммунитета приходится пить витамины. По словам медиков, после перенесенной инфекции организму требуется достаточно много времени для восстановления. Проявляется усталость, быстрое изнеможение и затрудненное дыхание. Также замечается изменение во внутренних органах, особенно в легких. В такой ситуации человек должен больше уделять внимание своему здоровью, иначе последствия могут быть плачевными. Специалисты отмечают, если такое происходит с кем-либо, то он должен в срочном порядке обратиться к медикам. Хочу обратиться ко всем гражданам соблюдать личную гигиену. Например, те, кто переболел, не стоит расслабляться, так как они более подвержены. С каждым днем уханьский вирус распространяется по всему миру. Одной из причин является несоблюдение санитарных норм со стороны самих граждан. А те, кто строго следует всем правилам, лишь единицы. Создается такое впечатление, что люди уже забыли о том, что происходило летом этого года. По мнению главного пульмонолога страны, во время острой эпидемиологической ситуации, если пренебрегать санитарными нормами, вторая волна может оказаться хуже первой. Эпидситуация остается напряженной. Никто не должен оставаться в стороне в такой нелегкий период. Мы должны совместными усилиями работать в этом направлении. Люди не должны верить во всякие фейковые информации. Мы не имеем права предлагать населению сомнительные лекарства от коронавируса. Это большая ответственность. Мы, медики, должны правильно лечить людей. Именно тогда будет результат и смертность сократится. В Кыргызстане за сутки зарегистрировали 538 случаев заболевания COVID-19. Сообщает Республиканский штаб по борьбе с коронавирусом. Всего с начала пандемии в Кыргызстане выявили 57 276 случаев заражения. На стационарном лечении находится 3479 пациентов, на амбулаторном 3488. С марта коронавирусной инфекцией, по официальным данным, переболели 48 637 человек. За минувшие сутки скончались 2 человека в Бишкеке и Джалалабадской области. Всего скончались 1138 больных COVID-19. Азамат Кенжешев, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ.